віщих снів просто я вже знаєш, казала про них, не хочу пересказувати одне і те саме. що на небезпек по Україні, ну, мені написало, що сьогодні кинуло новину? Ну, світла просто не було, тільки світло з'явилося. Я зараз взагалі новину сильно читаю. По-перше, повернули, здається, звільнили, блін, не пам'ятаю, три чи п'ять тисяч. Людей з атомної станції Запорізької, а ми так, якраз правильно. я якраз да якраз я казала про те, що щось буде. Просто карти показували, що щось буде з е, полоненими на станції саме. Угу. Ну їх звільнили круто, правда? Того ж ти ж знаєш, в мене завжди такі негативні більш прогнози. Ну в негативні в якому плані? Вони правдиві, просто більш показує завжди смерті і щось таке, да? Так. А я сама кажу завжди про те, що я гарне передбачати не вмію. Але як, як не крути, все ж так я вмію інколи тим паче, про коли полонених повертають додому. У нас прямо по датах співпадає гарно. Угу. А, ну, і так. ще сьогодні був уже удар по Миколаєві. Ось недавно знову ж таки там так, так. мені просто почало писати вже. Я навіть не читала, не відкривала, то що з тобою зараз інтерв'ю почали. Міс, місцевість. Куди потрапила, потрапила uh -huh. ракета, там якраз воно було те, що ми говорили. Дитячі, дитячі, так. Да, да, да. Да. Того, що після Охмадиту Майдан. знову ж таки фонила яка ситуація. Тось тобто, я виходила в ефір і казала про те, що буде щось з дітьми знову. Ось буквально тиждень-два. Тобто, там така, знаєш, ну я сподіваюся, що це все, поки що не дивилася нічого. Uh -huh. Ну, дійсно, будемо сподіватися, тому що удар по Миколаєву це так жахливо. І, і загиблі, загибла дитина, там є, і люди загиблі цивільні, тому співчуття приносимо усім е, рідним, близьким, хто дивиться. А е, давай тоді продовжимо по наступним актуальним новинам. Зараз е, дійсно багато хто переймається за електроенергію, е, часто відключення світла. Е, і давай подивимося найближчим часом. Чи буде покращення в енергосистемі України? Скажімо так. Чи варто цього очікувати? Так, чи буде покращення в системі України? Я сумніваюся в цьому що, чесно. не думаю. Тут с кубки, бачишь, падает смерка кубки. Она про наши иллюзии говорит. Но вы то тут с кубки завжди про, ну, про что-то полноценное, да? То есть не хватает mm -hmm. у нас, видимо, я так понимаю, заряда этого. Я так понимаю, что они все-таки целенаправленно экономят, потому что ну, не хватает его, и все. Тут даже дело сейчас не в продаже электроэнергии или в чем-то еще, как там говорят, да, что продаем Тут діло просто в тому, що нам в принципі не вистачає, питаються зекономічно на всьому абсолютно. Ну, це так. Давай ще подивимося стосовно э, загалом ситуації э, на фронті в Україні. Зокрема, на цьому тижні Буданов говорив, що є загроза з півночі. Потім там Зеленський говорив, що э, нібито э, все ж таки це не так зрозумілий розвідника. Чи є зараз дійсно загроза наступу росіян із півночі, зокрема, на Сумщину, на Чернігівщину? Ну, смотри, я думаю, я уже тоже это думаю, что люди просто неправильно Пуданова слова, Я в этом mm -hmm. более чем уверена. Ну, потому что. Или журналисты просто можуть теж раздули смуги слова, как они обычно это делают. Я считаю, что Пуданов, в принципе, говорил про. ну, Он не про мол, полномасштабное наступление говорил. А про ДРГшников, потому что ДРГшники действительно сейчас они участились и на Сумщине и смотри на Житомирщине, да, потому что очень так. много моих снов. Опять-таки, я всегда, когда выходила в эфир, я говорила, что Сумщина это все понятно, Черниговщина, да, но вы не забывайте про Житомирщину, пожалуйста, еще, потому что каждый мой сон, вот в основном я помню два сна, которые были, люди их тоже помнят, когда первый сон, когда не показывали какую-то раз, разрыхленную разрытую дорогу уже Томерской области и говорили здесь как в буче то есть уже mm -hmm. какие-то должны возникнуть вопросы наверное если такое показывают мертвые через сон значит скорее всего они туда хотят идти и почему там дорога разрыхленная разрыхленная была ну понятное дело что что-то вот да связано с дорогой пути вот эти вот а второй сон был опять-таки дорога темная ночь темная темная по Житомирской области иду выхожу в Киев ну типа тут даже дурачок, наверное, да, не надо быть ведьмой, логическую цепочку может провести. Поэтому я всегда считала о том, что нужно помимо Житомир... Черниговской и Сумской обезопасить Житомирскую область. Ну, mm -hmm. я, я к своим видениям, к своим снам очень так отношусь трепетно. Потому что я понимаю, ну, типа, оно же типа, не одно предсказание за два года уже сбылось детально. Поэтому я считаю, что если силы что-то показывают, нужно об этом думать и не забывать. Поэтому, если вопрос касательно ДРГШников наступлений и так далее, я считаю, что Сумщина, Чернигивщина, ДРГ и Житомирщина также в этот список входит. Про полномасштабное наступление нет. Я не считаю, что Буданов имел в виду полномасштабное наступление. Ну, так. Угу. Багато майстрів раніше мені говорили про небезпеку з води тривалий час, дійсно тривалий час. Попереджали, що дійсно буде якась небезпека пов'язана з водою. І, зокрема, минулого тижня росіяни почали попереджати нібито про провокації на Канівській Каховській тоникаховській київській ГЕС. Чи є зараз якась загроза від гідроелектростанцій? Смотри, касательно того, что практики про воду говорили, я думаю, что было в прошлом году, это скорее после, перед Каховским водосховищем было, потому что все об этом говорили, и ему как раз тоже предсказали да, за неделю до Каховского. У меня как раз перед этим всем, э, ну, мне перед каким-то событием, да, вот перед обстрелом или перед чем-то начинают сниться сны такие прям вот сопутствующие. Перед Каховским тоже было, неделю мне снилась вода постоянно, то есть я не понимала, в чем суть, но мы уже предполагали, потому что мы по картам смотрели, что будет какой-то обстрел Каховского. А касательно сейчас, да, сейчас реально в прострации есть опасность для Киевского и Каневского водосховища. Вот. Но если бы, я думаю, что если бы была какая-то прям опасность и угроза такая, как, как Каховская была когда-то, мне показывали божественные. Угу. ну я то же то, тоже то, киевлянка то, я же в Киеве живу так, так. я бы наверное уже тут на стену блезла ну так все мы разумеем что россияне и псо разгоняют и панику сиют как бы ну это а, единственное так? что показывало пока пока блядь, по киевскому водосховищу, показывало так. что там есть какая-то ситуация типа что они хотят его подорвать внутри то есть ну, даже не обстрел обстрелы да да обстрелы будут сто процентов это понятно они туда целятся постоянно ну, что-то будет связано вот с водой по воде, или это дроны водные, или что-то внутри. То есть нужно сейчас просто как-то тоже укрепить защиту для того, чтобы Ну, какие там люди ходят возле этого моста, что там происходит? Кто? Ну, нужно, чтобы не было такого, что как в Харьковской области. Ой, а у нас не было захисных споруд, говорят. Угу. Ну, вы дурачки, или вот что у вас не так ну, вообще так, с головой. Так. То же самое здесь, чтобы не просрать. Да. Потом какой-то Вася зайдет, что-то сделает, и все. Ну тобто, все угу. Також хотілося б поговорити. Ми з тобою ще, мабуть, з початку року говорили за південь, що там має бути прорив. Але от останній тиждень буквально з'явилися новини, що ЗСУ втратила плацдарм на лівобережжі. На жаль, загинуло там за неофіційними даними багато морпіхів. Чи є надія, що ми найближчим часом повернемо цей плацдарм і, можливо, здійснимо. прорыв на левобережье Херсонщины. Я вообще всегда склонялась к тому, что изначально деоккупировался Херс... Херсонщина и Запорожье. Так. Про Донбасс пока я ничего не могу сказать, про Крым тоже. То есть я более чем уверена. Я, я, не, скажу, что это будет, я не скажу, что это будет в этом месяце, там, в следующем, да, в августе. Но я скажу о том, что вот я по своим ощущениям всегда думаю и думала о том, что это будет Херсонская область и Запорожская. И оно как-то параллельно будет идти mm -hmm. по mm